Прийти не значит вновь вернуться, уйти не значит навсегда. Смеяться значит обернуться и посмотреть судьбе в глаза. Слеза – бальзам, что лечит душу. Слеза приходит, как завет, на то, чтоб жили вечно люди, где был бы вечен жизни свет. Не все так просто в мироздании, где лунный свет, как блик волны, тревожит души той печалью, где нет спасения от тьмы. Но стоит солнцу прикоснуться на рубеже далеких стран, как вновь играет светом небо, и вновь приходит жизни план. Мы вновь по жизни смотрим смело на окружение свое, грехи свои забудем где-то, и вновь любви стучим в окно. Ромео, мальчик, вечный странник, в своих незыблемых мечтах он так желал души признания, что смерти тела не узнал. Любовь, она всегда на грани, любовь, она всегда в тиши, любовь, она огонь признаний, любовь всегда бальзам души. Как может смерть сравниться с ними, как мелок страх больной души? Мы все устали от насилия, от вакцинации души. Любовь Христа важнее для сердца, завет на веру – лучший план. Не опускать по жизни руки, идти на свет далеких стран. Любовь, любовь, и только лишь любовь важнее всего на этом свете. Она – признание того, что важен ты, где мир твой светел. Не зря пришел ты в этот мир, у каждого свое призвание. Кому корону, если лир, кому сумму, как назидание. Но всех нас нитью пуповин связала мать, как дар от Бога. Она дарует жизни храм, и ту любовь Христа до гроба. Душа всегда его дитя, где тело бренное, промуга, окном наш мир, греха нытья и искушений друг для друга. Но мы всегда удар не держим, ведь единицы знают блеф, ведь срок у каждой батарейки, но выбор, выбор он для всех. Не изменить движение солнца, не изменить парад планет. Любите жизнь и смейтесь громко, ведь в этом есть Христа завет.